Вот сейчас обкатываем машину, она хоть еще пока холодная с утра. Вот как работают тормозные колодки. Во! Вот это был сквиз. Давай-ка еще. Давай сейчас. Давай сейчас вот на этом участке попробуем еще разочек. Сначала не было слышно, а сейчас я не знаю, как по телефону будет слышно или нет. Давай. Нет, значит надо какой-то режим найти, либо помедленно нажимай. Ты видишь, как его? В определенном режиме, видишь? Когда вот медленно нажимаешь. Да, когда медленно. Вот когда медленно педаль нажимаешь, это начинает пищать. Сцепление это Вот это реально слышно. Слышно, да? Да. Сейчас вот заедем сюда еще. Это она только разогревается, колодки только нагреваются. Вот куски. Вот они. Вот сейчас будем разбираться, откуда этот писк. Все в интернете говорят, что надо протачивать диски, надо смазывать диски специальной смазкой. Да это проблема не в колодках. Вот сейчас будем смотреть, насколько эта проблема не в колодках. Давайте разбираться, что мы покупаем. Поехали. Привет большой передаю всем, так скажем, псевдослесарям, всем псевдопродавцам, которые втюхивают эти колодки. Лжепродавец и лжемастер. И лжемастера, которые, знаете, говорят: а давайте, у вас скрип, потому что, пойдем, у вас вот здесь вот бортик образовался, да вам надо все проточить здесь. Один говорит: вы купили ступицу новую, переверните да, ее. диски у вас якобы левые или еще чего, да? Нет, вопрос, знаешь, в том, что вот этот бортик начинает. Бортик здесь вообще ни при чем. Мало того, что он ни при чем, колодка проходит вот здесь, она имеет расстояние. Какой бортик участвует? Вы физику поизучайте сперва. Вы хотя бы с 3 классов выйдете из образования. Я сейчас обращаюсь ко всем, кто создавал ролики по скрипу тормозных колодок. Никто не сказал и не заявил впрямую о том, что колодки просто тупо левые. Нет, вы начинаете, один дебил, извините за выражение. А вы смазочкой смажьте вот здесь, вот так. Смотрите, я вот наношу смазочкой. Возьмите колодочку. Силикончиком, чтобы не скрипело. Да. И тормозить не будет. Возьмите колодочку, тоже смажьте ее и ставьте, будет вам счастье. Один говорит: а когда вы купили новые ступичные диски, например, возьмите и покрасьте их вот там вот изнутри, вот там вот внутри помажьте их, сперва обезжирьте, нанесите грунтовку, эмальку, и все у вас будет замечательно, и они у вас ржаветь не будут. Это колеса половина в говне ездит, извините за выражение. Чего тут смазывать и чего тут здесь красить? И еще раз, всем большой пламенный привет. Всем псевдослесарям, которые людей вводят в заблуждение обыкновенных, да. Обычных людей, которые особо в этом не понимают, им некогда разбираться. Не верьте никому. Колодки бывают только либо родными, либо некачественными. 3-го, 4-го, 5-го не дано. Сейчас будем устанавливать, посмотрим. То есть это вся правда о колодках? Это вся правда о колодках и о псевдослесарях, который втюхивает кучу роликов на ютубе, где одна чепуха и пурга горит. И что интересно, почему на других машинах такого нету? Я отъездил на заводских, на родных колодках, все было, слава богу, ни песчинки не было. Купил якобы родные, оказались просто левак галимый. И всем мне нужно что сейчас послушать ютуберов, пойти диски протачивать, начинать заниматься всякой фигней. Этот бортик, еще раз, даже нигде не участвует при торможении. То есть еще скажите, что это скрипит из-за того, что из глушителя дым идет. И всякую несуразицу. Говорят, что это колодки попадают в резонанс, в звуки определенные, вибрации есть. Ух ты, напридумывали всякой фигни. Понимаешь, я вот посмотрел. Вот таким, Леш, вот таким вот и хочется гадости даже писать, если он не понимает, и начинает что-то, свою мысль какую-то неправильную втюхивать другим и выдавать себя чуть ли не за профессора. Да. Я говорю, просто уже накипело, мужики, не слушайте никого. Есть только 2 варианта. Либо колодка качественная, либо она не настоящая, поддельная. 3-го варианта не дано, никого не слушайте. Диски прекрасно ходят, на 2-3 смены колодок нормальных дисков хватает. Во-первых, кто как ездит. У меня вообще городской цикл в основном.
Ну что, давай Всё, буду будем щас устанавливать, устанавливать. и по ходу потом посмотрим, как они себя ведут. Да, да. И через некоторое время мы продолжим это, сколько там пометишь, Да. чтобы не так, что новые, может быть, у тебя не скрипят, а потом, может быть, заскрипят. Да. А то буртик ты не стер, и у тебя это... Снова заскрипели. Да. Да. То есть проверенные, будем тогда это снимать продолжение. И Вот у него мягкое, даже видно, что это другое включение да, абсолютно. другое включение, какая-то латунная крошка, что Да, ли, мягкая, для мягкости. желтая, да. Вот, смотрите, что мы в итоге имеем. Были у меня родные колодки с нумерацией Т-15, с пометочкой, вот с такой антискриптной пластиной сразу. Здесь номера тоже выбиты. Подизносились, начали стучать. Ну, думаю, ладно, говорю, есть возможность, говорю, поменяю. Вот они, комплект колодок. Это да, родные, из которых ты покупал новую машину. Новую машину, конечно, те родные заводские. Вот они, все, вот комплект. Решил, думаю, что, говорю, сразу поменяю и задние. Вот, ручник здорово уже, на ручнике постоянно машину ставлю. Вот, естественно, думаю, колодочки там потерлись, тросик вытянулся. Вот так выглядят родные, тоже Т-15. Вот они вот такие маленькие, ну тоже еще в хорошем состоянии. Вместо них мне продавец посоветовал, так же, как сразу быстро нашел, посоветовал вот такие вот японские. Нибик марка. Тут даже не надо рекламировать, здесь все их знают. Вот эти вот колодочки встали идеально и работают до сих пор прекрасно. Ни звука, ни шума, ни скрипа, вообще ничего. Ну, задние они, сам знаешь, посольку работают, когда груженые. Были случаи, когда на наших машинах задние пищали только в путь. А вот мне вот этот же продавец сказал, что это оригинал. Колодочки продал передние. Тоже написано якобы черри, все дела. Вот. Так, покажи, кто производитель или что там сзади. Импортеры на или этикетке. якобы, да. Что Да, вот здесь. где вот там было сверху, написано? Вот, сейчас мы. Санкт-Петербург. Это типа мы того. антирекламу делаем. Да. Вот увидите вот этого продавца и вот эти колодки. Ни в коем случае их не берите. Они стоят дороже, чем вот эти. Мы сейчас к ним вернемся в итоге. А по факту, смотрите, какая коробка сделана на обычном деревянном штампе. Делается в любом подвале. Никаких тебе голограмм, никаких тебе наклеек. Тут наклейка перелеплена, не знаю, будет видно или нет. Ну да, Вон там даже номер какой-то там номер даже просвечивается. просвечивается. Тут чего-то залеплено, непонятно, что здесь чего как. В общем, короче говоря, коробка неизвестно от чего и неизвестно из-под чего. Да. Ну и вот. А такое ощущение, что колодки в мешке привезли. Да. Ну и вот, и из мешка уже стали фасовать вот по таким липовым коробочкам. Сейчас мы будем их снимать, сейчас покажем, как они выглядят. Хотя на вид особо не скажешь. Вот от Амода колодки на известной площадке электронной нашел. Не буду ее рекламировать, она нам за это не платит. Вот. Увидел Exit Амода колодки. Там продавец делает большую шикарную рекламу, вот этот китайский. Показывает видеоролик и делает фотографии и марки автомобилей, откуда взяты, аналоги. Там четко написано, что Cherry Tiggo 7, мы сейчас машину снимаем на Cherry Tiggo 7, не Pro, да, эти колодки подходят. Чем машины вот эти Exid похожи на Cherry Tiggo 7? Cherry Tiggo 7 Pro это другая платформа, забудьте про нее, мы сейчас говорим про семерки. Машина по кузову одинаковая, что моя, вот Иваныч, смени, это сними, да, вот, у этих моделей, LX, по-моему, не ошибаюсь, у них конструктив один и тот же. Обольщаться не надо, что вам под новым брендом дадут прям абсолютно все новое. Вот они, точно такие же колодки, а Cherry Tiggo 7. База потому что одна, и если вы посмотрите, Иваныч, вот на дизайн автомобиля, у кого есть такие машины, вот он LX, да, по-моему. Вот вся вот эта часть, все полностью, это все повторяет. Потому что платформа, повторяюсь, одна и та же. И как выяснилось, появились колодки. Вот я их и решил взять. И колодки, они идут у нас керамические. Вот, снимаем. Жалко, что не стеклянные. Да. Вот снимаем колодку. Ничего мы такого там не увидим, на первый взгляд. Но, что не было на тех колодок. Посмотрите, какие выкрашивания, во-первых. И здесь, если видно, здесь пятно образуется уже. А пятно это то, видите, как заплавлено все. Видите? И нету антискриптной пластины вот здесь вот.
которые есть на родных. Сейчас можем переключиться, сразу показать, чтобы никто не говорил, что не показал для сравнения. Смотрим. Обычная вырубка, никаких букв здесь нету, как здесь. Нету вот этой специальной накладки, нету никакой маркировки абсолютно. И смотрите, как все это заплавлено. Хотя бы должна быть какая-то пластина. Ну, и те же самые... Ну, а на Ферадо оно может и даже здесь отвалиться. Почему? Потому что нет металлической пластины, она бы как бы загораживает. Вот. Все пластины, потому что все колодки идут с пластинами. А вот это, конечно, то я тоже первый раз вижу лохотрон. Галимая В подделка. подвале где-то делают. Вот так что еще раз обращаюсь вот к этому поставщику. Кто он, поставщик или производитель? Вот посмотрите его. Да, кто? И вот, Автогород, Санкт-Петербург, Автогород. пусть хочет там на ролик на наш выйдет, на нас выйдет, скажет, что это неправда все, что у него настоящий, пусть докажет. Мы сейчас доказываем обратно. И смотрите, я на них отъездил 1,5 месяца, я умучился на них ездить. И вот смотрите, видите, уже трещины пошли, и вот тут пятно. Представляете, может быть, я еще полмесяца на них отъеду, они у меня рассыпятся вообще. Как бывает, что колодки отваливаются Да. от металла. И скрип просто невыносимый. Вы не представляете, я подъезжаю на светофор, и все знают, что я подъехал. Значит, вот этого само Ферадо материал, он некачественный, неизвестно из чего. Вот. Как ты говоришь, керамический, да? Нет, вот это обычное Ферадо, а вот тут новый, это производитель заявляет, здесь керамика, здесь другой принцип немножко. Ну, посмотрим. Да, сейчас будем смотреть, что дальше. Вот, в общем, поняли, да? Вот это барахло, это чистая воды подделка. Стоит 3000 по скидке даже, там с небольшой, там продавец уже сделал, да, небольшую скидку максимально. За лохотрон 3000. Да, а вот эти вот на известной площадке по скидке стоят 2200. Так он их, конечно, позиционирует продавец чуть ли не в 2 раза больше. Вот. Ну, посмотрим. Сразу говорю, у официального дилера родные передние колодки на Черри Тига 7 стоят 7000. Представляете, какую он делает накрутку? Но мы говорим, что вот эти 3, вот эти 2200 со скидкой, а у них 7. Типа все сейчас скажут, все, у них точно все настоящее. Нифига, ребята, у них-то может быть и настоящая, но закупочная цена у них 500-600 рублей колодки. Поэтому цена адекватная за 2000, за 2200, это адекватная цена, настоящая их. Это так просто имейте в виду, чтобы понимать, что с чем сравнивать. Ну, я понял, что в этой коробке, как там, Автогород, этот Санкт-Петербург, Да. значит, у них весь товар такой. Если они что-то одно не дорожат именем фирмы, Да, значит, у них и весь товар такой. Так что обращайте внимание. Смотрим. Никто не будет заморачиваться с такой серьезной, дорогой Да, конечно. голограммой. Видите, стоит родная пломба. Смотрите, даже ее не так и просто порвать. Вот, видите? Я тоже первый раз открываю, я видел, что они мне показали в ролике. И давайте смотреть, пока все горячо, что они мне прикладывают. Нет, вот даже вот много значит. Это Даются перчатки Перчаточки. для замены. Это выбивка. ага. Тут какой-то лейбл, логотип. И смотрите, еще самое главное, инструкция. И смазка для направляющих. Обязательно. Их фирменную смазку, мы ее будем фирменную смазку обязательно использовать. И если, да, вооруженным глазом посмотреть, Excel точнее, да, Excel, Exit, вот, видите, уже какая разница на них. Вы видите? И антискрипная, смотрите, какая пластина, как она здесь сделана. Даже вот видите, с родными, как она очень похожа, с названиями. А вот еще раз для сравнения, чтобы все видели. Да. Лохотрон. Да. Так, вот, запиливаю последнюю часть ролика по поводу замены тормозных колодок, передних или задних, неважно. Вот. Этот ролик, как я и обещал, посвящаю всем тем псевдослесарям и научным деятелям, которые говорят, что нужно стачивать колодки, нужно стачивать диски, нужно шлифовать, я не знаю, какие-то наконечники, нужно менять запаску, нужно смазывать диски специальной смазкой антискрипной и все такое прочее. Вот я еду. Торможу в ноль. Брал родные колодки фирменные от Амоды. Наездил уже 600 километров. Ни с первой секунды, ни с 10-й секунды
ни одного, ни единого скрипа. На тех левых колодках был сразу с первых метров, с первых нажатий на педаль, были сплошные голимые скрипы, причем разных уровней. Можно было целую сонату сочинить. Это все то, что продают нам продавцы, которые говорят и усираются с пеной у рта, что у тебя хорошие оригинальные колодки, что ты, брат, на меня наезжаешь? Я тебе продал хорошие за 3000 колодки. Вот. И всем тем слесарям, которые говорят, нужно стачивать буртики на токарном станке, шлифовальной машинкой. Все что угодно люди говорят в интернете, только не говорят правду. Что надо просто поставить настоящие родные колодки. Или хороший аналог, который зарекомендовал себя уже. Вот, собственно говоря, как я и сделал. Никаких скрипов, никаких посторонних шумов. Те колодки, повторяюсь, выкрашиваться аж начали. Выкрашиваться. Вот. Поэтому 600 километров отъездил, полет нормальный. Вот, все тормозит прекрасно. Вот сейчас вот паркуюсь. Колодки мягко работают, без звуков, без дребезжания, без каких-либо посторонних шумов в принципе вообще. И цена вопроса вообще была там 2 с копейками, а не больше 3000, которые я отдал за псевдоколодки. Вот, так что вот закрываю окна. Вот. Не слушайте никого. Ставьте нормальные родные колодки, не заморачивайтесь, и будет вам счастье. Всем пока.